Всех приветствую. У нас среда. Как передавали по прогнозу, прям сразу и похолодало. Ну, не знаю, как мороз был или нет. Сейчас +5, ветер сильный. И облачно. Так, вроде все в порядке. Свет, вода и газ есть. Стоит наше ведро. Кошечка. Кошечка, ты пришла питаться? Вот тут у вас растянули все со всех сторон. И там лежит, и тут лежит, так что ешь, бери. Ночью тихо было, сейчас тоже тихо. Куры. Так, у меня куры текают. Заходи. Давай. Все, все зашли. Да, я к вам без ничего пришла. Я уже все всем отдала. Все всем высыпала. Всех открыла, кого могла. Да. Утро было у меня морально тяжелое. Да, куры. Сейчас пока будем идти к козам. Ветер, конечно, сильный. Сегодня, в общем, мы... Так, сейчас расскажу за утро. Короче. Обезраживали козлят сегодня с утра. Покупатель захотел, чтобы у него не было проблем с рогатым козлом и рогатыми козами. Поэтому, ну, в общем, сделала дырки козлятам в голове. Они уже все забыли, прыгают, да? Мамка обидела нас, обидела маленьких. Ой, несколько секунд потерпеть, да, зато теперь... Ой, запшикана гемиспреем. Ой, такие кружки выпаленные. Ой, ну мы уже тетя в порядке, мы поели. Мы прыгаем. Ой, бант. Ты бант. Вот такие мы. Только теперь с украшением на башке. Ася, а ты что тут стоишь? Так, ладно, дайте мне выйти. А то я не выйду отсюда. Изюмчика не выпускала. Козлинку. Ой, детки. Козлинку не выпускала. Вот так мы тут прыгаем. Терпели маленькие. А тут у нас костер. Ой. Будет костер. И барсик тут у нас разгорается. Всю вот эту ботвищу надо спалить. Сейчас еще надо подзагребти сено. Барсия, ты что ты орешь? Че орешь? Че ты орешь? Кот, ты тут будете костер палить, да? Поэтому изюмчика я не буду открывать, потому что он будет лезть прям в костер. Ну ладно, все. Пока на этом все. Ну, мы тут с Барсиком наводим порядок. Это тут в будущем загоне. Тут как подснежники повылазили. Куча камней, куча стекол.
Все это надо. В общем, этому всему не место тут. Не место. Это наш забор из того, что было. Да, барсетик? Что ты, барсетик? А? Барсик. Мяу. Мяу. Ругательный кот. Ругательный. И ругательный кот. Решила сегодня пирожков пожарить с горохом. В хлебопечке обычно тесто делаю. Тесто я не очень вообще с тестом дружу. Ну, в хлебопечке с хлебопечки дружу. Лилейна, что ты бегаешь? Я в рожек бегаю. Угу. Лилейна скачет. Все, буду лепить. Налепила пирожков, какие-то длинные получились. Вот. Ну, жарю. В принципе, что уже показывать. Показывать больше их не буду. Пережарю. Обычные пирожки. Пирожки любителей. Для любителей с горохом. В эфире Бусочка. Бусочка, что ты такая мутная? Покажи, как ты лижешь мех. Только что так хорошо лизала, как будто бы себя лизала. Ну, абрикос пробежал. Вот, ой, ой, можно и полизать, и укусить. Какая игрушечка. А где твоя пусочка? Где-то дрыхнет, не видно. Не в поле обозрения вообще. Вот так. Вот так. Очень хорошо. Лижется. Китти просто лежит, да? Ты просто лежишь. Вот так. Просто лежит кошка. Персик. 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 Пр. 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 У нас кошка говорящая, если что. Пр. Ой, током стукнулась. Пр. Все, обиделась. Зашла к козам, принесла им в пакете. Вот наткнулась на пакет со старыми травами. Сейчас вот покажу, как тут. Это мне остались сейчас козы рогачики. Это вот пепел, зола, кто как называет. Ну, вот такой типа порядок. Ой, козы хотят. Ой-ой-ой-ой. Пауза. Все, отдала. Тут чабрец не очень, да? Ну, давайте чабрец я уберу. Если захотите, тут съедите. А вот листья малины были и ежевики. Они их отрезали. Так, ну все. Это я пришла их закрыть. У нас уже темнеет. Ой. Надо какую-то закрывашку придумать. Веревка это неудобно. Все, на этом все. Прохладно весь день. Ну так более-менее тихо. Сейчас заставлю загореться сено.
Давай. Трещишь. Курям сколько можно набрать золы. Картошку испечь. Фу. Заворушила. Вот не догоревшая. Ладно, на этом буду прощаться с вами. Всех благодарю за просмотр, за комментарии. Пусть вечер у вас у всех будет спокойный и теплый. И пусть ночь у нас всех тоже будет тихая. Ну и всем мира, добра и хорошего настроения обязательно. Все, всем до новых встреч.